Всем привет, дорогие подписчики! Сегодня у нас видео будет незапланированное. Короче, загудел как-то бензонасос, очень громко гудел. Вчера пропала тяга на 5500 оборотов. Обычно она до отсечки докручивает очень быстро, все нормально, а тут 5,5 и начинает ее за жопу тянуть. А сегодня вообще она никуда не едет. Заводишь, даешь газу, потом резко падают обороты, то есть газ нажимаешь, ничего не происходит. Она работает на холостых нормально, но не едет вообще никуда. Горят все лампочки какие-то загорелись. В общем, все подозрения на бензонасос. Сейчас мы его будем доставать. И что-то с подвеской случилось. Что-то там застучало опять. Ее тоже надо будет посмотреть. Но для начала разберемся с бензонасосом. Итак, нужно будет завести машину, выдернуть 23-й предохранитель, чтобы система давления, короче, стравила. И уже полезем туда. Вот так она работает, в общем. Поближе. Вот он здесь находится. Сразу скажу, насос газелевский, 406 движка. Он новый, я его поставил в прошлом году. Тот заклинил старый, новый поставил. Но это не я его сюда ставил, тут уже все переделано было. Ну как бы ездил нормально. В общем, подсоединяем вот эту штуку. Как не то. Есть еще хомуты? Тут грязи столько, капец. Короче, улицу видать. Ну, короче, вот шланги эти снимаем, потом эту фигню откручиваем. И все. Вот эта вся грязь из насоса. Мы его достали. Вот сеточка. А вот это вот все там. Вот так вот все выглядит. Сейчас попробуем почистим. Не видно ничего. Насос газелевский, 406 движка. Волосы чьи-то, короче. Представляешь? Фольга, листья, изолента, деревяшка, песок. Короче, причина известна. Сейчас будем все очищать это дело и пробовать ставить обратно. Вот он еще маленько выехал вот сюда из этой своей держалки вниз и уткнулся рожей прям вот в короб, в котором он стоит.
В общем, как-то так. Почистили, короче, вставили все, забили молотком. Сука. Что, надо ставить, пробует. Я, короче, выкладывал с этой печкой 20 минут 20. В общем, насос установлен. Все подключили, сейчас будем пробовать. Надеюсь, будет работать. Предохранитель на место. Так. Ну что, слушай там. Как? Во-во! Он не гудит. Тишина абсолютная. Ты слышишь? Что там делать? Все работает нормально вроде. Дубль 2. Не, ну тишина, все, ну. В натуре тишина. Ну что, надо подвеску глянуть.
Сейчас я соберу это все. Бля. Хуйня отвалилась. Короче, новые стойки, они не новые нифига. Они вылетают постоянно. Не знаю, прям. Покупайте стойки дороже. Дешевые не надо покупать. В общем, сейчас откроем яму. Загоним, посмотрим подвеску. Куда-то я в колею заехал, у меня потом вся машина поплыла куда-то. Я не знаю куда. В общем, все покажем. В общем, вот. Смотрим. Ну-ка давай это, покрути его на. Да. Ух, ёпта. Это, короче, что у нас? Это маятник. Ему вообще край вилы. Ну-ка еще пошатай. Я твое колесо шатал. Да, это маятник. Ему вилы. Все, хорош. Да. Короче, ребята, маятник сломался, износился. Не знаю, я уже третью штуку меняю, они, короче, это не ездят вообще нифига. Вот это, по-моему, даже не в маятнике прикол-то, слышь? Вот это вот шаровает в самой этой. Ну-ка еще пошатай. Ага. Это, короче, сама эта. Тяга вот эта вот идет. Короче, вот это вот соединение. Чего у тебя там? Вот маятник. Вот это вот шаровый, в ней, короче, вот, видишь? Сейчас не так видно. Она прям вверх-вниз ходит. Если бы маятник, он бы весь ходил вот в этом месте. Это, короче, что у нас получается? Она может где-нибудь вылететь, нахуй, я управление потеряю. Ну да. В принципе, она не должна вылететь. В принципе, подвеска нормально. Хотя не. Так, это, короче, у нас... Это, короче, это... Как ее там? Блин. Рулевая, короче, наконечник это. Короче, один правый.
сама вот эта вот херня. Может, ее потянуть стоит? Хотя нет. В офисе. Это, короче, вот из нее у меня тут этот люфт идет такой жесткий на скорости. Как раз с левой стороны. И она и стучит. В общем, короче, что? Подвеска нормальная, даже косточки вот живые такие. Нормальные. Они не люфтят, ничего. Ну-ка, еще покрути маленько. Шаровые, живая вся. Еще. А? Давай еще. Я шарую проверяю. Да. Может, ее потянуть стоит? Пробуй. Но она, наверное, крутиться не будет. Сейчас, в общем, попробуем потянуть и посмотрим, что получится. А так, наверное, я не знаю. А что там за болт вообще? Фу, блин. Ты есть эти? В общем, попробовал ее подкрутить. Толку никакого нету. Как люфтит, так и люфтит. Сейчас поднимем правое колесо, посмотрим, что там. И сделаем выводы, что. Ну, в принципе, это, ну, вы не думайте, что я тут руками проверяю. Типа, так, надо ломиком там. На самом деле, когда тут что-нибудь ушатается, все руками проверяется. Все там все сразу, все стуки, все люфтит. Вот, в принципе, тут тоже вот. Ее шатаешь, она прям стучит. Сейчас попробуем справа. Короче, у нас опять люфт. С правой стороны. Ну что, попробуешь? Блин, пыльники-то все нормальные. Но оно, короче, поменьше люфтит. Это может быть из-за этого как раз. Из-за этой фигни. Я вот, короче, сам не буду это делать. Я лучше пацанам отвезу в сервис. У меня сейчас... Вот в натуре денег сейчас нет. Я, короче, в автошколу пошел. На категорию С. На машину сейчас денег вообще нету, если честно. Она должна выжить. Ну что там, попробуешь? Попробуй. Колесо пошатать. Блять, провода добавить, то есть месяц. Тузы и бить все. Но есть небольшая. Наконечник правый. Вот он, прям его видно, он прям люфтит. Угу. Заебись. И еще что? Ну давай еще попробуй. Ну и вот то что вот это вот. По перекладину, по ней стук идет. В принципе, все нормально. Короче, все нормально. Можно ехать. Наконечник правый, и вот эта вот фигня. Я думаю, наконечник рублей 300 стоит. Менять сразу все. И это. И вот эта вот фигня. В принципе, вообще ничего страшного, только вот сама эта перекладина. Не, напрягает прям вообще. В общем, с насосом разобрались, все сделал. Грязью забился, сейчас все работает нормально, проблем никаких нету. А вот по поводу подвески, вот этот вот серьезный момент, то что где маятник, там соединение вот этой вот тяги, куда он прикрепляется, там есть шарнир, очень большой люфт, возможно где-нибудь потеряется по дороге и можно потерять управление на одном колесе. В принципе, редуктор, я не знаю, это редуктор, наверное, слушай. Маятник справа. Сука. Ну, короче, это... Беда. Я, короче, перепутал. Маятник у нас с правой стороны, а вот
ну, если смотреть на машину, он это, с левой стороны, а там, где редуктор, вот это вот соединение, оно, короче, если отвалится, то управление вообще полностью пропадет. В общем, надо менять, либо, я не знаю, там, вот эту вот, как ее там, тягу полностью, либо сам вот этот вот шаровый, я не знаю, надо будет посмотреть на сайте, как это все меняется. Ну, серьезная штука-то, шутить нельзя с ней. А в принципе, один наконечник, а вся подвеска живая, абсолютно, никаких люфтов, ничего нету. Не знаю, сейчас дороги раздолбаются, посмотрим, как она эту весну переживет. В общем, всем спасибо за просмотры. Надеюсь, информация была вам полезна. Всем удачи.